Значит так, для имеющих уши на этот раз буду говорить. А так надеяться на какие-то из нас, наверное, я уже понял, что бесполезно. Сначала положите руку на свою голову и говорите: Господи, оживи меня. Я не хочу просто слушать как лекцию. Помоги мне, Господь, чтобы сердцем слушать и применить все услышанное на деле именем Иисуса Христа. Аминь. Когда речь идет о деньгах, я продолжаю уже свое учение сегодня. Когда речь идет о деньгах, друзья, знание – это ключевое слово. Что есть ключевое слово, когда речь идет о деньгах? Не слышу. Почему знание? Очень просто. Потому что деньги идут именно к тем, кто знает, что с ними делать. Вчерашний эксперимент должен вас уже в этом убедить. Деньги никогда не пойдут тем пасторам, которые только используют и выбрасывают деньги и Божье доверие. Вам слышно, товарищи? Деньги никогда не пойдут тем пасторам, которые деньги, которые Бог доверяет им и приносит на их путь, только и запускают все на благотворительности и на то, чтобы просто свои позадневные нужды покрывать. Бог просто видит, что бесполезно такому человеку доверять. Он не умный и разумный. Он не разумный и верный раб. Вы помните, те, которые принес 5 талантов больше, чем те, которые, он говорит, вы умный, благоразумный, разумный и верный раб. Пускай деньги в оборот, это то, что Бог называет верность. Пускай деньги в оборот, это то, что Бог называет умный, разумный. Но тратить все, хотя и на благое дело, Бог это называет неразумный и неверный. Потому что нужно тратить деньги не тогда, когда они только что пришли к тебе, и ты ничего, ты тратил их, а потом молишься: о Господи, приведи миллионеров в церковь. А он не приводит все. Приведи бизнесменов в церковь, а ему не надо приводить, потому что он знает, что ты без толку будешь деньги затрачивать. Деньги можно тратить только после того, как ты уже их выпустил в оборот, и ты уже имел то лишнее, которое приходит на них, ты тратишь, вот это можно тратить, а это все надо использовать как капитал. Вообще-то есть 2 вида растраты. Растраты, которые мы тратим как бы на капитал, как капитальный растрата. И другая растрата, которую мы тратим на издержки, которые только издержки. Что я имею в виду? Допустим, у вас есть $100 000, и вы хотите купить квартиру. Вы можете купить квартиру и жить в этой квартире. И вы думаете, что я счастлив, я купил свою квартиру. Это я был в Америке, в одной церкви, и там мои земляки, там, нигерийская церковь. И они мне свидетельствуют: аллилуйя, аллилуйя. И пастор тоже такой самодовольный. Говорит: в этом году 5 семей или 8 семей купила собственную квартиру. И уже не арендуют квартиру, живут в своей собственной квартире. И я смотрю на них, сижу и думаю: глупость натуральная. Это как весь мир думает. 90% мира так и думает, что это достижение, когда ты накопил за 15 лет, в Америке живет 15 лет, накопил, чтобы купить дом. И гордится, что я купил собственное здание. Потому что богатые люди нам не скажут, что так нельзя тратить. Богатые люди покупают дома, покупают машины. Но вы знаете, почему они покупают машины?
потому что они никогда не покупают дом и не покупают машины за счет деньги, которые изначально их деньги. Они покупают только за счет раскрутки десятки раз. Когда уже 10 раз они уже заработали ту же самую сумму, только за счет этих издержки они покупают машины и покупают дом. А это накопил за 15 лет $100 000 и сразу все бросил. И потом говорит свидетельство в церкви, а мы купили дом после 15 лет в Америке. А потом, хорошо, молодец, купил дом и остался нищим. А потом всю жизнь теперь еще берет вторую работу, чтобы дополнительно работать еще 6 часов в день, чтобы задержать этот дом, чтобы забили платить. Потому что человек... Потому что все так заводилось в обществе, что надо, чтобы каждый человек купил дом. Вот, это сигнал, это показатель успеха. Надо, чтобы каждый человек имел машину. Что толку, что ты ездишь на этой машине? Что толку? Ты же только сам себе губишь. Можно купить дом. Слушайте внимательно. Ничего плохого, чтобы купить дом. Или квартиру. Купи квартиру. Но зачем тебе в нем жить? Можно купить квартиру, чтобы его сдать. И зарабатывать еще на нем. Погасить свой долг и еще зарабатывать. Или купить квартиру, чтобы там жить. Еще, чтобы накоплять долг, чтобы заплатить за счета. Вот и разница между растратой, две вида растрата. Растрата первое в том, то, что мы называем издержки. Растрата, который не приносит нам, ты тратишь его, тебе это ничего не приносит. Допустим, когда ты купил дом или квартиру и живешь в этой квартире, это тебе ничего не дает. Ты только, наоборот, это только избытки тебя принесет. Но наоборот, другое дело, ты можешь купить дом или квартиру и сдать его, тебе еще платят за это. Вот это капитальное вложение называется. Есть два вида растраты или вложения. Капитальное или, как я назвал второе, издержки. Понятно или непонятно? Допустим, некоторые люди здесь у нас в стране гордятся. Я беру кредит. На что? На автомобиль. Я говорю, двоечник. Потом автомобиль завтра в аварию попадет и уже все. Вся твоя гордость куда-то подевается. Но мы всем понятно, что человек, который покупает автомобиль на кредит, он глупый. А даже тот, который покупает за наличные. Зачем тебе купить? Ты накопил деньги, $25 000, или одолжил даже, или даже это свои собственные деньги, и ты пошел купил машину. Да, можно купить машину и ездить на ней, на работу. Еще за бензин будешь плакать, чтобы тебе где-то набрать деньги на бензин. Или ты можешь купить грузовик, или такси, и пустить его на маршрутку, по маршрутке. То есть, тот же самый день, тот же самая машина. Тот, кто купил и его использует как в такси или как маршрут, как это называется? Капитальное вложение, растрата капитальная. А тот, который купил машину и говорит, я побыстрее доеду до работы, и еще на бензин, ему еще надо идти на работу, чтобы ему платили, чтобы платить это самое, задержать эту машину. Как это называется? Издержки. Это глупое, неразумное. Ты говоришь, а все же ездят на машине. Круто ездить на машине. Да, круто. Но тебе еще не время. Пока ты его не закрутишь, это сначала деньги. Если у тебя есть деньги на машине, пока, или деньги на одну квартиру, или деньги на один дом, значит, ты еще не готов жить в этом доме. Ты еще не готов ездить на машине. Ты пока сиди спокойно и раскручивай его. Кто-нибудь понимает мой русский язык или нет? Почему я и говорю? Когда речь идет о деньгах, ключевое слово в чем заключается? Не слышу. Не слышу. Но, слушайте меня внимательно.
Мы думаем, что знание – это когда я пойду в университет, и я буду учиться. И тебе дают образование в университете, и ты говоришь, я имею master degree, или бакалавру я имею, как мы говорим, магистра наук. Степень, первый степень, второй степень, докторский. И ты думаешь, у тебя большая голова, и ты уже знаешь, что надо. Но на самом деле в университетах не учат, как деньги зарабатывать. Слушайте внимательно, что университет дает. Твое стипендие университетское, это просто для того, чтобы ты мог закончить университет и стать менеджером. Или директором фирмы. Но хозяин все равно будет другой. Тот, который имеет капитал, а тебе только на работу берут. Вы не поняли. Непонятно? Объясню. Допустим, один банкир пришел к своему клиенту, который у него там деньги хранит, и говорит, они начали спорить, потому что этот человек потомки миллионеров. Слушайте внимательно, это 5% людей, которые имеют 90% богатства мира, они держат ключи знаний. Никогда не преподают, они все разрабатывают систему образования. Это они разрабатывают систему учебы, государства, разрабатывают все. Для всего народа, для 90% жителей земли. Для них весь всего лишь жителей, народ. Масс. Поэтому нужно, чтобы вы имели достаточно, чтобы не жаловаться. А тебе на работу, чтобы вы получили свои зарплаты и были довольны. И чтобы вы еще имели чуть-чуть вещи, чтобы вы могли сказать и хвастаться, а я имею машину. А я работаю, у меня работа есть. И я еще буду больше работать, я куплю дом. И чтобы вот так, кругооборот. Ты только работаешь на них, на все эти сферы. На Украине, допустим, 90%, 80%, это по телевизору было передано месяц назад, 2 недели назад. 80% всех денег в этой земле находится в руках 4 человек. И Украина не исключение. Во всех странах так. И они разработали систему образования, чтобы ты просто учился, чтобы потом ты обращался к ним же за работу. И ты говоришь, а я получил магистр наук, я получил бакалавру, я получил докторскую, а потом с этой бумаги твоей, которая называется диплом, ты будешь идти работу искать. И то контролирует, сколько тебе платить, сколько работу, у кого есть деньги. Поэтому знания, которые я говорю, не только знания, которые в университете дают. Да, и это надо иметь. Но надо вещи, превосходные знания, которые от Бога идет, чтобы, наоборот, войти в эту сферу 5%, войти в эту кругу 5%, и оттуда вытащить финансы, и стать представителем Бога над финансами, и вернуть Богу его серебро, и его золото, и использовать его, чтобы принести его царство здесь, и освободить людей, которые дьявол держит в узах неверия и беззакония. Но мир никогда тебя не научит, как собирать их деньги. Это же 90% всех денег мира в их руках. Тебя никогда не научат, как пришел опять собрал у них. Они тебе только научат, как работать на них и как управлять. А кому ты помогаешь управлять? Им. Ты управляешь эти финансы всего лишь для них. И ты потом будешь говорить, а я получил работу, я закончил университет, магистратуру,
теперь не дали работу. Я менеджер банка, банк-менеджер. И ты хвастаешься и гордишься. Чем? Тем, что тебе платят. Даже, скажем, 40 тысяч, 50 тысяч долларов в месяц. Кто здесь получает 50 тысяч долларов в месяц? Никто. Алло, но слушайте меня. Даже в Америке мало кто получает 50 тысяч долларов в месяц. В Англии, в Европе почти единицы. Даже если они получают 50 тысяч долларов в месяц, слушай, это все равно их не делает свободными. И тем более не делает их богатыми. Вы думаете, что 50 тысяч долларов в месяц это большие суммы? Есть что-то, что больше. Плюс разумению. Плюс к знанию. Почему 50 тысяч долларов в месяц это ничего? Если ты работаешь где-то и на кого-то. Подчеркните, если ты работаешь где-то на кого-то, это ничего. Потому что тебе платят достаточно денег, только чтобы у тебя эго достаточно возрос. Ты раньше ездил на Opel, теперь ты получаешь 50 тысяч долларов в месяц. Надо купить Mercedes, потому что это не солидно в этом кругу, не ездить в хорошей машине. А тебе Audi или BMW. Молодец. Ты жил раньше в трехкомнатной квартире, теперь у тебя достаточно денег, ты можешь себе позволить. Надо купить дом. Поэтому ты берешь долг, или ты что-то делаешь, надо купить дом. Тебе дают только достаточно насколько, чтобы ты успел тратить все за этот месяц. Ты пошлешь своих детей в более дорогую школу. Ты купишь еще машину для машины, а не для жены, потому что одна уже не хватает на семью. Только чтобы тебе дают достаточно только на издержку. Тебе дают только достаточно на издержку. Вы понимаете? Так, чтобы ты мог вернуться в следующий месяц, потому что на этот месяц били и счета уже собрали все, поэтому ты должен идти больше работать, и чтобы ты держался за эту работу, потому что если ты потеряешь работу, ты знаешь, что хана тебе, потому что твои издержки и твои счета сейчас, они тебе не позволят жить. Ты должен быть горло, и ты должен быть верным работодателю. Привязывая тебе, во-первых. Во-вторых, достаточно, даже если увеличиваешь свою зарплату, она увеличивается только, чтобы твои издержки еще больше увеличивались, чтобы ты еще больше бегал за эту работу. Ты не свободен. Поэтому даже если у тебя 50 тысяч в месяц, в конце месяца, тебе все равно она не хватает. Она хватает достаточно, чтобы ты вернулся в следующий месяц и еще поработал больше. Кто разрабатывает какую-то политику? 5% людей, которые имеют контроль над капиталом. Поэтому мы, как дети Бога, мы должны вырваться из этого закордонного, этого круга и со свободными мыслями прежде всего. Кто-нибудь слушает меня? Когда я говорю о знании, когда речь идет о деньгах, знание — это ключевое слово. Что такое знание? Прежде всего, знание о том, что я говорю. Все государства вырабатывают всю систему образования так, чтобы не они, у кого 5%, чтобы не они тратили свои деньги, а чтобы вся система образования, вся система коммерции, маркетинг в стране, чтобы она способствовала им хранить свою позицию и им умножать свои 5%, чтобы вся страна была задействована так. Министерства должны быть созданы, рабочие места должны быть созданы, чтобы все работали на то,
Should be ani. Should be narrowed verse. They will not surprise the presence of Zimli Rabutala. Na to što bi umnožala ikni resursu. No, ani budu vam davat padashki. Daje ti bi daju $50,000 of meses. Ite radio esa. Ya zakonshi universitet. Vo pashimu mne plata $50,000. Образование гастук на месте. Ты не знаешь, что тебе дают $50,000 только потому, что ты уже заработал $500,000. Чего бы тебе не дать 50? Кто-нибудь может аплодировать или нет? Знание — это сила. Скажи, знание — это сила. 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 Тот, кто укрепляет, написано, тот, кто набирает знание, укрепляет свою силу. He who gets knowledge strengtheneth himself. То, что вы получаете сейчас, вы укрепляете себя через знание. Через знание. Деньги идут только тем людям, которые знают законы. Денег, как деньги работают, как деньги призваны работать, и как система мира сего построена. Оно построено так, чтобы мы с вами 95% бегали и дрались друг другом только за куски хлеба. Этого больше не будет. Потому что мы станем независимыми. И на этой неделе я вам укажу путь. Как выйти мне лично с этого закодонного круга? Как нам не быть зависимыми от этой системы Божьей? Я начал рассказывать об этой истории, что один человек бизнес, но банкир, директор банка пришел к этому миллионеру, который уже потомственный миллионер. И спрашивал у него, они начали спорить. Тот миллионер говорит ему, ты ничего не понимаешь. Ты глупый. Двоечник. Он говорит, я Гарвард закончил. И я закончил лучшим в твоем классе в Гарварде. Я самый лучший студент за последние 25 лет из выпускников Гарварда. Я умный. У меня самый популярный банк в Бостоне. А тот миллионер говорит ему, вот почему. Потому что ты отличник в Гарварде. Ты лучше всех 25 лет закончил, да? Ты построил самый лучший банк в городе. Вот почему ты и на меня работаешь. Ты мой клиент, ты мой клерк. Вот почему ты и на меня работаешь. Потому что у тебя никогда, я тебе говорю, как деньги работают, как 5% мира мыслит. А ты говоришь, бьешь себе в руку, я банкир. Ты не знаешь, как деньги работают. Ты не знаешь, как деньги. Ты своими Гарвардами. Вас там разработана для вас система, чтобы вы только содержали наше имение. Без меня у тебя нет работы. Чтобы помогать нам управлять то, что мы имеем. Если я тебе не буду давать ничего, чего ты сидишь у меня дома? Потому что я свой самый большой клиент. У меня миллионы, которые ты должен управлять для меня. Ты мой рабочий. Понимаешь? Глаза открылись у банкира. Поэтому никогда, пока ты работаешь и идешь на работу за деньги, пока ты работаешь для зарплаты, пока ты работаешь ради зарплаты, ты всегда раб. Поэтому невыгодно. Ты должен работать только ради царства. И ты должен работать не потому, что тебе деньги нужны. Но кроме того, тебе деньги нужны. Но есть способы, как мы с вами можем зарабатывать деньги, не обязательно служить какому-то Дону Кингу или Дону какой там Дон. Дону Крису или какой, как там их называют. Это...
А? Карлеон, да? Это в каком сериале? Я говорю из-за Изаура, или как его зовут. Какой там Дон Антонио, или какой там Дон. Разные есть. Мне на Фазауде, тебе не надо на Фазауде, или как там написано. Да. Притчи 13:16. Ну, сначала 15 стих. Притчи 13 глава. Притчи 13 глава. 15-16 стихи. Добрый разум доставляет приятность. Что сказано? Не слышу. То, что вы слушаете сейчас, это добрый разум. Добрый разум – это когда разум развит через правильное знание. Не те знания, которые тебе только будут делать рабом, чтобы ты в сети был зависим от кого-то. А знания, которые от Бога идут, которые тебе истину говорит. Добрые знания что делает? По-любому, если вы хотите контролировать деньги, вы должны изучить эту систему. Как деньги работают. Законы денег. Откуда деньги? Где деньги лежат? Слушайте, братья и сестры. В этом мире слишком много денег. Еще раз повторю. В этом мире слишком много чего? Больше, чем 7 нам надо. Даже если нам 6 миллиардов. А вы знаете, почему у 95% нет? И они их оставили только, чтобы драться за 5% всего лишь, из всех богатства мира. Очень просто. Потому что те, которые имеют знание о том, как достать деньги, никогда это знание ни с кем не поделят. Есть знание, которое ты, если ты получишь информацию, есть информация, деньги крутятся вокруг всех нас. Только до тебя не доходит. Миллиарды, слишком много денег, чем тебе надо, крутит. Но даже в университете тебе это не расскажут. Потому что если бы тебе рассказали в университете, сами профессоры бы уже их заработали. Но сами профессоры, сами клерки. Не знают. Поэтому, когда мы изучаем все законы денег, как деньги работают, откуда деньги, мы должны изучать прежде всего все, что написано в миру, жизни и опыт людей, которые уже имели деньги или заработали деньги, и законы Божьи. И что Бог говорит относительно денег. Вы должны вооружать себя. Я вам говорю, что даже те, которые в университете учатся о деньгах и преподают о деньгах, они даже не знают, где они есть. Но с помощью Божьей мудрости и с помощью Духа Святого, содействия Духа Святого, нам это возможно. Аминь. Но если мы не будем вообще искать, даже те, которые ищут, ничего не доставляют. Тем более, если ты не будешь вообще ничего искать. Ты что? Ты в каком планете живешь? Здесь только сильнейшие выживают. Знаете, сам Бог говорит, Царство Божье достигает только употребляющие усилия. Очнись. Не думай, что ты будешь молиться по 24 часа и деньги принесут тебе порогам дома. Hello? Это самое выброс, это все сказочные, детские, это самое. Сказки. Лебединое озеро какое-то. Проснись. Драться надо. Но прежде всего драться за знание.
Добрый разум приобретать. Потому что добрый разум доставляет приятность. А деньги, я вам скажу, они приятные. Деньги есть одни из приятных вещей в этом мире. И добрый разум только и вам доставит такую приятность. Путь же беззаконных жестокий, трудный. Но наоборот, в оригинале имеется в виду, что путь же невежд, ignorant. Путь невежда тяжелый. То есть добрый разум противостоит этого доброго разума, значит человек, у кого нет доброго разума, то есть человек, у кого нет знаний. Плохо, ну, как мы. Ты не имеешь разум, ты не имеешь доброе знание о деньгах, твой путь будет жестокий. Твоя жизнь будет жестокая. Путь же невежда жесток. Тяжелая жизнь. Потому что даже те, которые имеют знания, им надо драться еще, чтобы заработать что-то. А те, более те вообще, которые вообще ничего не знают. Не читают ни одну книгу за год. Двоечники, так и будут жить всю жизнь. Твои родственники еще будут искать, чем тебя похоронят. У соседей, у работников, у коллег и так далее. Какой позор, чтобы прожить 70 лет и не было чем хоронить. Это позор. Зачем тебе, ты, получается, стал грузом, обузом для чужих. А тебе на гроб можно заработать деньги за 70 лет. Но это издевательство какое-то. Добрый разум. Добрый разум. Доставляй приятность. Не дай Бог, чтобы с нами такое случилось. Аминь. Дай Бог, чтобы мы сейчас воспользовались добрым разумом. Сейчас вся информация есть. Можно достать, если искать. Но надо пахать. Надо учиться по-страшному. Но потому что мы у Бога, мы в церкви. Если другие в миру трудятся, ищут, пахают, и ни к чему не ведут миру. Но с помощью Духа Святого, Дух Божий, который знает, никто не знает секреты и глубины сердца никого, как Дух Господа. Глаза Господа написано, обозревает землю и знает, где лежат все сокровища нечестивые. Если мы будем искать, Его Дух будет вести нас. Чтобы в нашем поиске мы попали туда, куда надо. Кто-нибудь слушает меня или нет? 16 стих. Всякий благоразумный действует чем? Не слышу! Всякий благоразумный действует сознанием. Это преступление для нас. Пренебрегать знание о деньгах, когда мы хотим деньги. Напиши себе сейчас. Я принимаю решение начинать приобретать деньги. Знания о деньгах. Максимально все книги, которые можно только читать о деньгах, я хочу его прочитать. Я хочу искать. Я хочу направляться в путешествие за знанием. Видите, наши музыканты здесь. Талантливые люди. Вы знаете, что их держит только здесь? Деньги. Если деньги есть, они могут раскручиваться, как хотят. Знание. Слушайте, деньги идут только тем, кто обладает о них достаточно знаний. Только к тем идут. Знание начинает служить как магнит. И тайны начинают открываться. И Дух Божий начинает руководить нам, чтобы нам попасть в точку. Именно в нужную информацию. А глупый выставляет на показ свою глупость. Глупый — это значит человек без знания. Он просто издевается над собой. Екклесиаст. Откройте Екклесиаст, 10 глава, 15 стих. Екклесиаст 10:15. Кто-нибудь нашел? Труд глупого или невеждого
Glup невежда, труд невеждого, ignorant. Утомляет его. Потому что не знает даже дороги в город. Почему у нас нет денег? Мы не знаем дорогу, как к нему идти. Не открыто нам. Вот почему мы создали это бизнес-центр. Мы поставили отдельный пастор, чтобы приобретали все знания, которые только есть, целую систему, целую сеть компьютеров, с интернетов, со всех регионов мира, чтобы накопляли все знания отдельные, которые только есть, а приложения, а всякие бизнес-возможности, и чтобы вся наша церковь вместе сотрудничали, чтобы мы накопляли свои знания, свои ресурсы, свои это самое, чтобы мы могли быть более острые, конкурентоспособны, а половина церкви даже туда не заглядывается. Это ее служение. Это она строит себе это самое. Это она у меня свое служение будет. Глупость. Вместо чтобы помочь друг другу, банк данных собирать, банк информационный собирать. Все, давайте будем прочитать это 15 стих еще раз. Раз, два, три. Труд невежда утомляет его. Труд глупого утомляет его. Почему жизнь наша утомляет нас? Почему тяжело жить? Не хватает знаний. Потому что не знает. Он так и объясняет. Потому что не знает. Почему у тебя нет финансовые проблемы есть? Почему тяжело? Потому что ты не знаешь, как его достать. Потому что не знает путь. Финансам не знает. Город не знает путь. Решение этого вопроса не знает путь. Поэтому утомляет его. Жизнь его утомляет его. Бизнес его утомляет его. Служение его утомляет его. Труд, любой труд, кого он не взялся, за что бы он не взялся, без достаточного знания, это просто каторга. Утомляет его. Тяжело. Потому что не хватает знаний. Прими это решение сегодня. Раздобыть всякую информацию, которую можно только. Все знания. Достать. И просто вооружать себя. И Господь почтет это, вы увидите. Я же вам сказал, но будут у нас тоже, я буду помогать, потому что я пастор ваш. Я буду помогать, и на этой неделе я вам уже обещал, буду конкретным подсказки, буду конкретным предложением. И уже лежат конкретные предложения со всего мира, которые поступили ко мне. От бизнесмена, от верующих. Но я все их передал в бизнес-центр, потому что я никому в руки не дам ничего. Потому что сначала там научат их. А то какие-то аферисты придут ко мне, а я тебя не знаю. Пока ты не закончишь все курсы там, пока тебя не научишь там не любить деньги, пока тебя там не научишь все принципы, некоторые верующие по поводу Америки, поездки на работу, они уже выстраиваются. Даже не верующие свои родственников уже собрали. Пускай иду. Думаю, что все здесь глупцы какие-то, глупенькие. Просто возьмут их, потому что пастор Сандей сказал. Надо все даже если ты пастор, все равно нашу программу надо закончить, чтобы быть порядочным, чтобы на тебя можно полагаться, чтобы быть дисциплинированным, чтобы быть ощетченным. Екклесия, 10 глава. Еще один стих вам покажу там. 10 стих. Там же 10 глава. Если притупится топор, и если лезвие его не будет отошено, то надобно будет напрягать силы. Кто-нибудь напрягает силы в чем-то. Когда речь идет о финансах, мы все так напрягаемся. А это проблема. Вы знаете почему? Потому что мудрость умеет это исправить. Мудрость – это совокупность знаний, которые мы накопляем. То есть мудрость, она может исправить это. Поэтому мы не можем недооценивать роль знания и мудрости в финансах. Деньги кому-то служат, а в основном большинство только и служат деньгам. Какая разница между теми, которые работают для денег, которые служат деньгам, и те, кому деньги служат? Какая разница?
te которые знают законы денег и деньги, те, которые владеют достаточно навыки, знания, информации по поводу денег, они Господь свой командуют деньгами. Деньги работают на них. Деньги служат им. А те, которые имеют почти нулевое знание о деньги, или которые абсолютно минимальное знание имеют о деньгах, они как раз и служат деньгам. Даже если ты не призван быть бизнесменом, даже если ты не призван, зарабатывать деньги, все равно тебе надо иметь, чтобы ты не был рабом, чтобы ты не служил вещам, которые были Богом созданы, чтобы тебе служили. Кто-нибудь слушает меня или нет? Слишком много людей, большинство людей в этом мире вообще ничего не знают о деньгах. Они только знают, что хорошо, деньги хорошие, и деньги нужны им, и все. Поэтому люди идут на проституцию ради денег, люди идут на преступность ради денег, люди и работают с утра до вечера и становятся рабом работы ради денег. Поэтому люди не могут прийти к Богу и ставить Бога выше мирских и материальных благ ради денег, потому что деньги командуют ими. Деньги им говорят, иди на работу, иди, потому что не будешь кушать. А есть что-то, что важнее и превосходнее денег. Знание о них. Хорошо иметь деньги. И человек, который имеет деньги, силен. Но слушайте меня, друзья. Есть один, который сильнее того, кто имеет деньги. Тот, кто знает, как управлять ими. И тот, кто знает, как они действуют. Тот, кто имеет совершенное знание о деньгах, он намного сильнее, чем тот, который имеет кучу их, и даже не знает, как они работают. Потому что тот, кто знает, как они работают, всегда найдет способ, как вытащить из руки или из даже под подушкой того, кто имеет их кушами. Почему вы теряете деньги? Меня обманули. Я потерял деньги. Не хватает знаний. Если вы когда-то теряли денег, это не потому, что аферисты есть. Это не потому, что бандиты какие-то или воры. Это потому, что вы не знали достаточно закона о деньгах. И кто-то перехитрил вас, который знает, как они работают. Из-за того, что мы не знаем законы денег и как деньги призваны функционировать и на природу денег, поэтому мы бедны. И самое большое, кто читал книгу этого Роберта Кийосаки? Кто читал? Он говорит что-то подобное. Я его не читал, честно. Я его не читал. Но я слышал, что он говорит что-то подобное. Аминь. Надо читать такие вещи. Обязательно. Я слышал его кассету однажды. И я сказал, молодец. Человек это действительно хочет помочь людям. Но на самом деле большинство людей, которые богаты, никогда такие вещи не скажут. Потому что они знают, что это угроза. Рыбное место нельзя открыть никому. Богатые люди, они скрывают источники богатства. Не хотят, чтобы они тебе рассказывают всякие легенды и так далее, но самое главное не говорят. Только чтобы ты работал на них. Поэтому, но самая большая ложь по поводу денег, это то, что если ты пойдешь и получишь самое большее образование, если ты закончишь больше институт, или ты получишь больше степени, что у тебя будет больше денег. Ложь. Если ты получишь тем больше степени, и ты не будешь знать природу денег и систему этого мира,
i nie bude znać mentalność, petit procent, który wладеет этими всеми ресурсами, ты будешь заканчивать и даже докторскую, и будешь все равно клерком на них. Ты будешь рабочим для этих 5%. Тебе будут только давать на расходы, на издержки, чтобы ты только истративал все, что ты зарабатываешь. Чтобы ты возвращал это им же, потому что ты покупаешь только у них в магазинах, потому что все фабрики и магазины тоже их. Так что то, что они тебе дают, ты тут же возвращаешь им. Привет, дорогой. Они еще потом создают банки, чтобы ты взял кредит. И тебе рисуют какие-то картины, что ничего, только проценты плати. И тебе они скажут, что все, что лишнее ты зарабатываешь, ты им возвращаешь. Поэтому нужно уметь умно брать кредит. Так, чтобы использовать их, не чтобы они тебя использовали. Но для этого надо знать законы. Поэтому я вчера начал говорить по поводу этой квартиры. Они тебе дают кредит на 30 лет и говорят, давай ты будешь платить проценты по 10% в год или за 30 лет. За это время ты уже 3 раза оплатил твой долг. И все равно надо и платить вернуть долг. Поэтому хитренько надо брать. Надо брать на 30 лет. Хорошо. А через год продашь и вернешь им все это самое, короче. И вместо, чтобы 30 лет платить проценты, ты перехитрил. Догнал и перегнал. Мы это расскажем. Может, в пятницу. Это законно. Но только умные, которые знают законы денег и бизнеса, они так используют. Это законно все. То есть каждый должен просто быть умным. Но они рассчитывают на то, что большинство людей все равно не знают. И не хотят знать закон о деньгах. Лишь бы они считают рекламу. Реклама идет, дают, значит, бегут, и все. А чтобы перехитрить систему, мало кто знает. Кто-нибудь слушает меня сегодня или нет? У меня столько много вам сказать. Наверное, недели не хватит. Если человек даже не имеет денег, но если у него очень хорошее знание, разум, информация о деньгах, то состояние нищеты у такого человека временное. Для грамотного в отношении финансов, деньгам, если ты знаешь все их законы, рано или поздно деньги к тебе будут идти. Но для бедного или небогатого, который не имеет знаний или не имеет достаточно знания о деньгах, нищета превращается в хронические, это самое, хронические болезни. Вы знаете, что такое хронические болезни? Это не то, что грипп. Это не грипп. Это уже состояние. Вылезти им не снится. Нет шансов. Это хроническое, это самое. Все. Он будет мучиться и страдать от этого и все. Потому что нет знаний. Поэтому единственный способ, как разорвать этот круг, все-таки начинать приобретать знания. Максимальное. Причем, то знание, которое ты получаешь в университете, спросите у большинства людей, которые знают, которые достигли вообще что-то в жизни. Настоящее образование приходит не в институтах или в университетах. Самое полезное, что делает нам то, кем мы есть и являемся, это то, что мы сами уже своими силами приобрели то знание, которое мы уже сами по себе накопили.
Ну, как это сказать? А? Не обязательно практика. Нет, то, что мы изучили, то, что мы... Самообразование. То есть то образование, которое ты сам учишь, ты сам ищешь, не по программе, не по этой самой школе, закончил институт, а то, что ты сам хотел, то, что ты сам уже достигал, то, что ты сам уже искал, то, что ты сам уже добивал, те знания, которые ты сам уже выкопал, вот это и больше всего делает тебе то, кем ты есть. Не только в служении, это в бизнесе, это в деньгах, то, что ты достигаешь сам, то, что ты ищешь сам, то, что ты само выкопал, это тебе больше всего помогает в жизни. Почему так бывает? Потому что по их программе они разработали все так, чтобы по программе институтов, университетов, чтобы ты только остался рабом, который будет послушно работать на них, на ту систему, которая уже есть. Поэтому, чтобы состояться, надо, кроме того, то, что они делают только начало, азы. Надо, чтобы кроме этого азы, а эти азы нужны, чтобы ты еще добивал своими средами. Выкопал знания направо и налево. И это потом, когда ты добавляешь к этому еще Божье знание, еще вождение Духа Святого, ты становишься гигантом. Поэтому мы, как церковь и как верующие, прежде всего, должны быть грамотными. И мы должны раскопать знания. Так что пускай нищета не станет у нас хроническая болезнь. Пусть это все закончится, благодаря тому, что мы будем измениться. Очень многие живут в мифах. Какие мифы? Если я пойду в богатую страну, сейчас стану богатым. Если я перееду в другую страну, где люди богатые, тоже стану богатым. Ложь. Меняя твое обстоятельство или географию, не обязательно значит, что ты меняешь себя. Мы не можем изменить мир, но мы можем изменить себя. Что я сказал? А многие из нас, вы знаете, чем мы занимаемся? Мы только занимаемся тем, что мы выражаем недовольство, то с правительством, то с страной. Или вообще мы откровенно просто начинаем злиться на богатых людей. То, что он богатый, ничем это не делает его плохим. Он просто хитрее, умнее тебя. Постарайся тоже стать умным. И ты тоже обогатишься. Аминь. То, что ты злишься, даже ты говоришь, но я злюсь на них, потому что они через бандитизм заработали свои деньги. Через мафию заработали свои деньги. Но я злюсь на них, потому что они через коррупцию заработали свои деньги. Но какая твоя проблема? А? Ты же не можешь менять всех людей, других людей. Измени себя. Будь, просто работай над собой, чтобы ты был уверен в том, что ты не останешься сзади. Что ты не останешься назад. Что ты можешь свою ментальность изменить. Свою менталитет наполнить себе знанием. Так, чтобы они еще и шли к тебе за консультацией. Чтобы они и увидели свою зависимость от тебя. Ты не можешь менять страну. Ты не можешь менять всех. Но это не простительно. Не менять себя. Не изменять себя. Ты можешь, Бог тебе дал эту силу. Изменить себя. Изменить свои отношения. А какое изменение мы начнем сегодня делать? Мы начнем делать шаги в направлении знаний. Приобретать знания в области финансов. Некоторые люди
из-за того, что мы верующие, мы думаем, Бог is nice. Я Богу отдаю эту проблему. Бог живет на небе, ты живешь на земле. Бог тебе будет помогать только осваивать землю. Он сам не придет осваивать землю за тебя. Он тебе будет помогать, но ты сам должен осваивать землю. И для того, чтобы осваивать и усваивать, знания прежде всего нужны. Кто-нибудь слушает меня или нет? Я завтра буду говорить об альтернативе. Альтернатив зарабатыванию денег. Какие альтернативы есть тому, чтобы зарабатывать деньги? Как зарабатывать, если невыгодно зарабатывать через зарплату? Через того, что я хожу на работу. Даже если мне платят $50,000, все равно это невыгодно. Как тогда зарабатывать деньги, чтобы было выгодно? Как нам стать финансово независимым и свободным от этих 5%, которые только используют нас, наши знания и наши ресурсы на себя? Трагедия. Осея, книга Осея. Откройте. Вы знаете, но откроем. 4 глава 6 стих. Что там написано? Гибнет народ мой, гибнет по незнанию, неведению. Алло? Народ гибнет из-за незнания. Что это значит? Это обозначает, что то, что мы с вами не знаем, может стать источником смерти нашей, источником страдания, источником всех негаразд и неустройств, и мучения, которые мы мучаем. Мы думаем, что эта страна виновата, это правительство виновата, это дьявол виноват, в конце концов, это родственники виноваты, это обстоятельства виноваты, это родители виноваты. Ерунда. Единственный источник все твои негаразд, проблем, страданий на самом деле в том, что ты кое-что не знаешь. Ты кое-что не знаешь. Народ мой гибнет из-за незнания. Он говорит, что труд невежда тяжелый. Какой труд невежда? Тяжелый. Потому что он не знает дорогу в город. Написано, приятный разум доставляет, благоразумный, как это, хороший разум доставляет что? Приятность. А невежд, труд его жесток. Путь его жесток. То, что ты не знаешь, может быть, тебя убивает. Может быть, то, что ты не знаешь в области финансов, и ответственность за твои страдания. Твои мучения, твои слезы из-за того, что ты чего-то не знаешь. Не хватает у тебя знания. Не хватает и все. Не Бог ответственный. Твой отказ приобретать знания дополнительные, кроме университетских. Божьи знания, приятные знания. Она ответственна за твои слезы. Поэтому пускай будет у нас заинтересованность. Но завтра я буду говорить о альтернативных способах зарабатывания денег для нас. Но до завтра я еще кое-что сегодня скажу. Вова, ты не хочешь свидетельствовать? Володя, Владимир, да. Твоя история должна быть, где жена супруга? Она должна быть поучительна для всех нас. То, что правда в отношении этих новообращенных, которые вышли сюда, также правда о нас с вами. Только тот, кто меняет себя постоянно, может менять мир. Что я сказал? Прежде чем приобретать силу изменить мир, надо над собой работать, измениться постоянно.
Теперь, посмотрите еще на одну истину, слушайте внимательно. Чтобы завтра стать выше, чем вы сегодня есть, обязательно надо изменить твое положение сегодня. И начинать делать что-то, что ты до сих пор или сегодня не делаешь. Чтобы стать выше, завтра на ту степень, куда ты еще не стал. Чтобы твое состояние финансовое, твои финансовые ситуации не изменится никогда, даже если страна изменится. Чтобы положение финансовое изменилось, чтобы твое состояние стало лучше завтра, чем сегодня, надо изменить позицию. Надо изменить расположение твое. Надо начинать, то есть делать сегодня чего-то не сделал вчера, так, чтобы построить основу на завтра, на котором ты можешь стать. Изменение постоянное. Вот ключ к успеху. И когда ты изменяешься сам, ты приобретаешь власть и силу. Изменение дает власть. Вот почему мы были на пасторском общении сегодня. И пастор Агу, который есть глава всех пасторов, которые приехали из Англии, и приехал и говорил, почему мы приехали сюда. Мы почувствовали, что нам надо идти на новый уровень служения. Хотя у нас успех, наша церковь одна из самых больших в Англии, у нас все получается, но мы хотим еще больше. И мы почувствовали, и Бог нам положил на сердце именно изменить положение. Они должны покинуть Англию, поехать в Украину, посмотреть что-то, приобретать новые знания. И на почве, потому что они изменили свое положение, приобретали знания, поездку, сдвинули, шевелились, они построили фундамент, на котором они могут построить и стать выше завтра. Это принцип универсальный. И знание есть фундаментальный способ, как приобретать лучшее положение, лучшую власть, как меняться и как достигать и творить намного больше. Допустим, если я на сегодняшний день медсестра и хочу стать врачом, но я работаю на врача. Причина, почему я медсестра, а не врач, только в одном. Я не закончил то, что врач закончил. И чтобы стать врачом, а не медсестра, надо приобретать то же знание, что врачу пришлось приобрести. Тогда я смогу стать. То же самое. Я хочу получить больше зарплату сегодня, завтра, чем я сегодня получаю. Я должен приобретать то знание, которое заставит моего руководства или туда, где я буду считаться с тем, что я знаю достаточно и достоин получить больше, чем я получаю сейчас. Хотя я говорил вам сегодня, еще и говорю, что работать, и буду завтра намного больше об этом говорить, работать на зарплате может быть только в случае, как промежуточный вариант. Или как подготовительный этап. А так, вы должны иметь новый подход в зарабатывании денег. Только не зарплаты. Только если считать, что это всего лишь промежуточный этап. Это все начинается со знанием, друзья. Я продолжу. Но прежде чем продолжить, позволю вам слушать еще одну историю интересную. Когда Владимир пришел сюда, у него чем он занимался раньше, они занимались, крутили в администрации президента и все высоко. А потом все это ушло, да? И он практически с нуля, я так понимаю.
С нуля наша просто за Богом идти и начинаем просто строить все с нуля. Какая ваша история? И насколько вы сейчас стоите? Церковь, действительно, мы сегодня слушаем и благословлены потрясающими знаниями. Действительно, потрясающее количество людей получает этот бесценный дар. Потому что, вы знаете, нищета – это не состояние кошелька. Нищета – это состояние ума. Дайте ему аплодисменты за эту истину. Мы действительно, вот то, что мы думаем, то мы и есть. Наши мысли, качество наших мыслей определяет качество нашей жизни. Если мы думаем, что мы не можем много зарабатывать денег, то мы их не будем зарабатывать. Если мы ставим себе какие-то ограничения, мне хватит там 500 гривен или 1000 гривен в месяц, вот 1010 вы и не заработаете. У Бога действительно нет ограничений. И поэтому здесь количество денег, которыми вы начинаете распоряжаться, не зависит от того, сколько их, а действительно зависит от тех знаний, как вы ими будете распоряжаться. Тогда они начинают увеличиваться. А не та зарплата, которую вы будете получать. Потому что зарплата, когда вы работаете на деньги, вы действительно становитесь рабами денег. И чем больше вам платят, тем больше не хватает. И как только вы начинаете понимать законы работы денег, тогда деньги, независимо от их количества, начинают работать на вас. Они становятся вашими рабами. Выберите, кем вы хотите быть. И приходят к вам. И приходят к вам. Они приумножаются. Даже если ты начал с $10 только, но если ты поймешь законы и принципы их работы, они только будут умножаться. Поэтому действительно это самые важные знания. Это те знания, которым не учат, никогда не учили в школе, в институтах, в университетах. Этим знаниям действительно и сегодня не учат в университетах, в академиях. Почему? Пастор сегодня просто разложил на А, Б, С. Почему? И не будут учить. Потому что сегодня бизнес вышел на новый уровень. Бизнес вышел на ту стадию, когда бизнес растет настолько, насколько растет сам человек. А расти мы можем с вами только лишь благодаря знаниям. Да, потому что, Владимир, ты сам должен знать, как бизнесмен, что в 21 веке, раньше, этот век, 20 век, значился как век индустриальный, да, денег. Но я вам хочу сказать, что 21 век не будет, самый большой товар не будет научно-технический прогресс. Самый ценный товар в этом 21 веке будет знание. Всего лишь знание. Это будет товар за знаниями, информатика. За это весь мир будет гнаться. Причем эти знания на духовной основе будут. Бизнес сегодня переходит в духовную сферу. И бизнесмены, которые не исповедуют духовную основу, они не становятся, не достигают успеха. Они поднимаются и теряют. Я прошел эту историю. Я знал, как зарабатывать много денег. 90-е годы, 92-й, 3-й, 4-й. Я знал, что такое зарабатывать $580 в час. Я ложился спать, умножал на 8, знал, сколько денег пришло. И я всегда говорил. И сколько это будет, допустим? Да, там 4-5 тысяч, 10 тысяч долларов в день шли деньги. И я был очень горд этим. Знаете, как я не знал, куда их девать. Когда они очень много... я тогда не знал проблемы бизнесменов. Потому что когда деньги начинают быстро приходить, а знания, которые есть, ими распоряжаться, они не поступают так быстро, как приходят деньги. И эта проблема сохраняется до сих пор. Когда знания твое остались на те же уровне, на котором они были, когда ты зарабатывал $2000 в месяц, и теперь ты зарабатываешь 10 тысяч не в месяц, но в день
a твое знание не умножается, а стало на те же уровни, значит, ты будешь терять эти 10 тысяч в день, также пока не уменьшится до уровня этих 2 знаний, которые ты имеешь, 2000, еще и больше. Конечно, потому что элементарный закон, ничего не возникает из ничего, да? Если оно где-то выходит, то выравнивается там, когда тебе не хватает знаний поднять эти финансы, удержать, тогда они утекают к тем, кто имеет эти знания. И они действительно по жизни расставляются, эти ловушки, куда уходят эти знания. И если мы не знаем, как приостановить это все и приумножить эти финансы, то они очень быстро теряются. Я был очень горд большим количеством денег. Я ходил, и моя любимая фраза была: «Я все могу». Я сам свой Бог. Да. Я говорил: «Я все могу». И тогда я знал только половину фразы. Я забывал вторую половину. Я ее просто не знал тогда. Это сейчас я ее знаю. А какая полная фраза сейчас? И когда сейчас появились знания, и я произношу полную фразу «Я все могу» в укрепляющем имя Иисусе, тогда к этим знаниям прикладываются наши дела, а к делам прикладываются результаты. И вот эти результаты, знаете, они действительно начинают работать и утверждать себя. Мы начинаем утверждать себя в Боге и являть собой, своими успехами, то, что делает Бог. И это самое главное. Но это снова же все действительно на основе знаний. Вы знаете, мы сегодня получаем уникальную информацию, уникальные знания. Поверьте, действительно, 20 век – это век индустриальный, он закончился давно. Это все, это прошлое столетие, это прошлое тысячелетие. Сегодня мы живем в информационном веке. И сегодня богатство определяет не золото, не нефть, не недвижимость, а информация. Ее объем, качество и скорость, с которой она передвигается и усваивается. И сегодня то, что мы знали о финансах вчера, то, что мы читали тех авторов и изучали науки, которые были вчера, они тоже были вчера. Устарели. Потому что все богатые люди, все миллионеры и миллиардеры, они всю жизнь учатся. Они отличаются от других людей, потому что они всю жизнь учатся. И благодаря этому каждый день по крупице мы начинаем находиться. Действительно, когда я достиг каких-то больших пределов, весь контроль теряется, и проблема бизнесменов, ты думаешь, что эти деньги, они вот так вот всегда будут подниматься. Но когда ты забываешь, что есть топливо, которое должно быть, которое движет, поднимает за облака и поднимает тебя, оно когда заканчивается, то ты начинаешь лететь низко под откос. И когда один бизнесмен $80 тысяч забрал, второй $240 тысяч наличными забрал на расходы и убежал с концами и так далее, и когда ты начинаешь оказываться на полном нуле, то единственное, это доходит не сразу, кто это терял, большие деньги может подтвердить. И единственное, доходит через год бывает, что оказывается те деньги, которые тебе должны не вернуться, то 240, тот еще 160, тот 80, и так миллион набирается денег, долгов, которые должны. Но единственная радость, которую я и сейчас с удовольствием вспоминаю, это то, что когда ты постучал по той голове, которая была в том состоянии, и начинаешь себе говорить: слава Богу, что ты прошел этот путь. Ты знаешь, как его пройти, и слава Богу, что твоя голова на месте, цела. Молодец. Ну, Вова. Поэтому действительно, я вот и приглашаю всех, я наблюдаю, некоторые люди просто слушают внимательно. Вы знаете, эти знания, их просто надо конспектировать каждому. И слушать по 20 раз. Слушать по 20 раз. Потому что эти книги финансовые, эти кассеты финансовые, я действительно сам постоянно слушаю. Или едешь в машине, или в плеер, или дома.
видеокассеты, аудиокассеты, они всегда звучат. Звучит музыка духовная и звучат кассеты финансовые. И идет это благословение, потому что вот это соединяет, это поднимает. И ты понимаешь, что деньги нужны не ради денег. Мы знаем с вами, да, что важно страшны не деньги, а сребролюбие. Любовь к этим деньгам. Поэтому, когда ты правильно знаешь, когда у тебя есть цели и мечты, зачем тебе нужны эти деньги в жизни, тогда они начинают тебе приходить. Большинство людей не имеют деньги, потому что они не знают, что с ними делать. И зачем они им нужны. Правильно говорил пастор. Люди думают, что нужно машину купить, квартиру купить. Но это расходы, это пассив, не актив. Это начинаются расходы твои. И когда вы начинаете постоянно думать, как повысить благосостояние, как сделать эти деньги, мысли начинают приходить. Потому что деньги зарабатываются, хорошие деньги зарабатываются не тяжелым трудом и не поиском 3-5 работ, чтобы успеть пробежать и там, и там, и там, когда вы задешево продаете свой труд, свои знания. А деньги зарабатываются размышлением на кухне. И как только есть у вас эти размышления, идеи возникают. И эти идеи тогда плюс снова же ваши знания. Ну невозможно. Сегодня я говорю, это просто вот эта вот вся информация, вся эта проповедь, это просто не в десятку попадает. Только через эти знания. Потому что эти знания приносят вам благословение в вашей семье, вашему семейному бюджету, вашим детям. Я вам точно могу сказать, что мы здесь с вами сегодня находимся ради наших нерожденных еще даже детей, внуков и правнуков. Потому что эта информация, эта проповедь будет благословением на целые ваши поколения. Yes! И я точно знаю, что вы станете после этой проповеди благословением для своих будущих поколений. Аминь. И эти знания, они принесут вам очень большой подъем. Потому что если вы начнете только ими пользоваться, потому что много людей читает книги, как миллионеры стали миллиардерами, как люди дошли больших достижений. Эти книги вы можете даже здесь найти. Но происходит очень интересная вещь. Большинство людей читает, но мало кто становится. Знаете почему? Потому что мало кто делает то, что там написано. Мало кто делает то, что вы здесь услышали. К сожалению, многие люди приняли, услышали, но уйдут и дальше не будут использовать эти знания. Не будут использовать то, что они услышали. Действительно, в нашей стране проблема не в Украине, не в правительстве, не в президенте и не в экономике, а в невежестве, существующем в обществе. Нежелание знать новое, нежелание затруждать себя, напрячь себя вот теми новыми знаниями. И как только мы это поймем, что это очень хороший двигатель для нашей семьи, для нашего бюджета, для будущего многих поколений. Многие поколения были несостоятельны без денег. И многие поколения благодаря вам могут встать просто на большой подъем выйти. Поэтому эти знания приобретайте, как говорится, все усилия прилагайте к этому. И действительно читайте эти книги, получайте эти знания и потихонечку используйте, степ-бай-степ. Потому что только это может привести к успеху. Вот это сочетание. Потому что мы часто увлечены, и люди имеют накачанную духовную мышцу. Ну, снова же говорил пастор сегодня, да? Вера без дел мертва. 24 часа можно знать, он даже часто говорил о том, что есть люди, которые целый день аллилуйя, и Библию, говорит, знают лучше меня, и ждут манну небесную, но ничего не делают.
Вера без дел мертва. Абсолютно. Поэтому вот эти знания и каждое дело, маленький шаг, маленькое усилие, маленькое дело лучше самой большой мечты, самых больших обещаний, самых больших мечтаний. Поэтому, но это ежедневный труд. Это уже другая тема. И я тоже могу сказать, что мы проводим тренинги, проводим семинары именно вот финансовой грамотности. Как вас найти? Расскажи о себе чуть-чуть. Сегодня я представляю американскую компанию Taishan Noni International, компания, которая сегодня номер 1 в мире по темпам роста, по развитию. Представьте себе, это компания, которая имеет 6137% роста за первые 5 лет. За первые 5 лет она зарабатывает $1 миллиард на одном единственном продукте. Кому это интересно, я потом расскажу. И сегодня она работает в огромном 83 странах, и сегодня ее движение, мы проводим семинары и обучение почти через 2-3 месяца. Сейчас было в Лас-Вегасе, в октябре в Лондоне, в ноябре в Финляндии, в Египте, в ноябре в Нью-Йорке проводим и так далее. Мы приглашаем большое количество людей, которые с нами едет, и обучается, получает знания. И эти люди не едут за рубеж, где они также зарабатывают каких-то $300-500 в месяц. Они здесь, в Украине, начинают знать законы работы денег, успешных продвижения себя, и начинают зарабатывать 500, 1000, 2, 3, 4 тысячи долларов за каких-то 9-10 месяцев обучения и знаний получания. Поэтому вас тоже могу пригласить, встретиться, и кому нужно будет, проконсультируйтесь. Твои данные. Запишите телефон, кому интересно. Телефон 243 59 29. 243 59 29. Ярмоленко Владимир. И 8050 311 73 23. И вы будете получать те же знания, которые расширят просто кругозор наш с вами. И вместе, объединившись с этими знаниями, мы можем действительно достичь очень большого. Потому что, если вы знаете историю Гидеона, то там проблема была, помните какая, да? Проблема была: «И весьма обнищал израильский народ». И когда были те 1000 воинов, с которыми надо было сражаться, Бог оставил сначала меньше, еще меньше, и оставил против огромного войска 300 человек, которые смогли силой духа, силой знания преодолеть, превозмочь. И вот этот символ того же познания, который привел к успеху и благополучию. Сегодня Бог поднимает маленьких людей, сегодня слабых Он делает сильными. Сегодня эпоха у нас, по наследству миллионеры-миллиардеры, которые получили деньги, составляет 1%. Всего лишь. Потому что получили наследством без знаний, они теряют его. Абсолютно точно. Только их предки обладали знанием. Ни один человек, который выиграл в лотерею $1 миллион, не стал миллионером. Потому что он не прошел этот путь знаний, как их использовать. Он быстренько их пустил на круизы, на машины, купил, как говорится, дом дорогой, на который не хватило дальше обслуживания, и дом теряет, и все теряет. Нет знаний о законе работы финансов. Поэтому сегодня у нас есть с вами возможность состояться финансово. Сегодня такой информационный век, когда нормальное явление 25-летние миллионеры и 35-летние миллиардеры. Сегодня у нас с вами есть возможность состояться финансово, потому что у нас нет сегодня закрытой системы, и мы можем работать по всему миру. Мы сегодня предлагаем представительство огромной, крупнейшей компании американской, которая, и вы становитесь сотрудником, представителем во многих странах мира. Сегодня у меня работает структура, которая в 12 странах за каких-то 9 месяцев.
И это абсолютно возможно любому человеку. Состояться финансово. Чтобы люди приходили в церковь, чтобы они чувствовали себя свободно. Потому что часто миссионерам денег не хватает на миссионерские поездки. Часто люди приходят и на десятину приносят меньше, чем стоит проезд на маршрутке. А Бог смотрит и плачет. Говорит, неужели я создал тебя для того, чтобы ты такой вел образ жизни? Заставьте себя думать и заставьте делать что-то для того, чтобы вы могли состояться финансово. Потому что самая большая опасность сегодня – это быть удовлетворенным тем, что вы имеете сегодня. Если вы удовлетворены сегодняшним днем, ничего не надо делать. Но это остановка ваша, это уже шаг назад. Потому что завтра те, кто был меньше, он потихонечку, вы остановились, а он пройдет мимо вас дальше. И снова переливание финансов, успеха и так далее. И действительно, не переживайте, не думайте. Ментальность в нашей стране о том, что кто-то богатый, кто-то не богатый, часто людям мешает подумать о себе. Почему? Потому что это социальная проблема. Мы выросли в такой стране, где нас десятилетиями учили принципу, прежде думай о родине, а потом о себе. Принцип, который очень плохо применим к живым людям, к семейному бюджету, а весь мир благополучно живет, потому что они живут по принципу «возлюби своего ближнего, как самого себя». И как только человек начинает себя ценить как личность, уважать, не самолюбоваться, ах, какой я умный, гениальный, а ценить себя как личность, так он поднимается. В Украине проблема людей в отсутствии денег от низкой самооценки, от отсутствия желания стать лучше, чем ты есть сегодня. Поэтому сегодня, как только вы четко себе дали ответ, когда я делал хорошие покупки, когда я купил новую мебель, когда я сделал что-то приятное для своей семьи или поехал за свои деньги на хороший отдых, проанализируйте его, честно себе ответить надо нам с вами. И тогда мы сделаем вывод, надо нам менять свою жизнь или не надо. Молодец, молодец. Я вам предлагаю изменить свою жизнь к лучшему. Я вас буду ожидать. Спасибо. Будьте благословенны. Видите, потрясающая информация, знания он дал нам, да? А я его только что увидел сейчас, ушел туда. Я говорю, слушай, как раз у него будет еще рассказать. Слава Богу, что я его пригласил. Запомните, главный мысль сегодня. Деньги приходят только к тем людям, которые знают законы природы и принципы их работы. Это во-первых. Во-вторых, деньги служат только тем людям, которые знают законы и природу их работы. Остальные служат деньгам. Деньги притягиваются. Деньги идут как магнит тем людям, которые грамотно с ними умеют обращаться. Так что, братья и сестры, давайте станем грамотными в сферах денег. Аминь. Возьмите, пожалуйста, за руки. Скажите, спасибо тебе, Господь, за это разумение, за это знание, которое ты преподал нам сегодня. Господь, я не хочу быть тем, который слушает одним ухом и пропускает другим ухом. Я хочу быть делателем слова. Господь, помоги мне. Расширь мой разум. Увеличь мои пределы. Дай мне благодать приобретать знания и разум в области финансов. Помоги мне, Господь, во имя Иисуса Христа. Аминь. Давайте, я буду молиться за вас.
Одну руку на себе, другую руку, Господи. Господи, в имени Иисуса, мы так жаждем измениться. Если мы не изменим свое положение, как мы слышали сегодня, наше состояние не изменится. Господь, мы хотим изменить свое положение через знание. И мы просим, почти нас. И Господь, подтверди Твоим Духом изменением наше благосостояние, как народа, как церкви и как индивидуума. Именем Иисуса, дай нам страстную жажду, желание и голод приобретать обратно, завоевать обратно знание, обратно золото, обратно серебро Тебе и служить Тебе, Господь, тем, то, что Ты сотворил. Господь, поставь печать этой проповеди сегодня и дай нам состояться в том, кому Ты призвал нас быть. Будь прославлен, Господь. Тебе слава и хвала во имя Иисуса Христа.